Во избежание дальнейших неурядиц при укладке керамики на этот камин всегда проверяйте уровень камина. Горизонтальный. При укладке каждого уровня камина проверяйте уровень. Горизонтальный и вертикальный. Чтобы у вас потом не было проблем. Чтобы камин не казался наклонным. Чтобы не пришлось его переделывать. Отлично. В данном случае у нас пока все идет как надо.